лист uh, а кстати чтобы использовать лист я все удалил нам надо using system .collection .generic. он лежит там смотрите приват лист лист лишь чего лист давайте сразу же будем использовать давайте пропишем сверху using этого как его using наш lesson 06. product. Нет, абстракт Абстракт. Нельзя после контроллера поставить еще точку. В смысле, вот тут вот? Ой, и сказать... Ну, у меня там стоит lesson.controller. Можно. Да. Это же я просто показывал. Помните, первый способ и второй способ. Это равноправные способы. Нет, после контроллера точка абстракт это будет совсем другое пространство Смотрите, в результате у вас будет пространство имен lesson.abstract и lesson.controller.abstract. Так, к сожалению, это вы тогда не сможете найти ваш класс продукт. Вот. Это мы продукт. Смотрите, ну перегрузка оператора индексирования производится достаточно просто практически как обычное свойство. Смотрите. Мы указываем несколько элементов. Мы говорим public. Указываем тип. Это у нас в результате будет продукт. Да? Потом указываем ключевое слово this. Потом указываем квадратные скобки. Переменную имя. Ну что? Вы namespace подключили абстрактный? Вот. И теперь, ну давайте не я, давайте напишем. Вот. И определяем те же самые get. Вернуть продукт от индекса и set. Вернуть, нет, product от индекса положить валу а почему я просто так тоже не могу написать так продукт вы не подключили абстрактный просто нет, раз, понимаю, я не могу раз, просто раз, так раз, это раз. сделать мне нужно писать обязательно абстракт потому, потому что, что вы его не подключили вот, стоп мне надо обязательно писать продукт. он его так не видит скорее всего вы вот где-то сделали что означает этот Что он выпадает за предел массива и в вифи будем бросать ошибку, даже не new, а индекс, вот так вот, по конец, это new. Вот такую вот ошибочку. Индекс auto Exception. Только добавляйте ифы нужные. Вам. То есть, если индекс вышел за пределы нашего диапазона, это он меньше нуля, или же больше нашей длины, бросаем ошибку. Или. Или, или, или Или. Вот тут, вот тут, или. Вот тут. или индекс. Больше за zys.products.count, то есть больше за количество элементов массива. А, обязательно. а обязательно да? Привычка. Ну вообще, на самом деле, привыкайте к ЗИСу. То есть его на самом деле, ну типа, это не обязательно, потому что в пространство имен один. Но это тоже один из элементов именно вот э, хорошего кода, когда вы указываете, что этот продакс определен в классе. Ну и то же самое, соответственно, мы можем прописать для нашего сета. не больше или равно? Там равное количество элементов. Нет, Если нет. их в каунте а, 8, он... то их будет 8 реально. Нет. Ну, индексация-то с нуля. Их а, будет 8. Точно. Но последний индекс должен быть 7. А почему я сделал индекс и то Тогда 8. меньше или равно? И он дает ошибку. H... Какую? Ой, тогда Шо, больше. Может преобразовать и будет. Ну, потому что продакс по умолчанию в этом, там перегружен оператор по инту. Они кругом по инту определенные, понимаете? Mm -hmm. То есть вы просто должны тогда UINT автоматически преобразовывать в этот int. Mm -hmm. Да. Он короче где-то налажал. Бывают user exception. Это когда пользователь засунул вам вместо с вместо числа строку куда-то. Да? И бывают именно эксепшены, которые мы с вами ловим. Смотрите, баги по теории мы обработать никак не можем, потому что баг является багом когда мы уже его где-то сделали. Ну, то есть это наша ошибка, которую мы не продумали. User experience. Вы отлавливаете посредством проверки того, что вы пользователи говорите, что вы лось в каком-то случае. Эксепшены – это вот то, что мы делаем. То есть когда запускается приложение, есть какие-то э, нестандартные ситуации, которые мы с вами просчитали. То есть, например, э, когда вы там, запускаете приложение и делите на ноль, в студии у вас вы, вылазит вот такое вот именно вот такое вот окошко, которое говорит, вот в этой ошибке, в вот этой строчке у вас дивизион, ну, типа, на, деление на ноль. Это exception. Студия словила нашу ошибку. Когда мы с вами бросаем индекс out of range exception, это тоже ошибку, которую мы с вами по факту тоже словили. То есть мы можем написать ребята в консольку, но тогда это не будет ошибкой. То есть это просто будет вот именно как